еще, блядь, с другой стороны такая же хуйня. Ту подтянули, это начала свистеть. Слушаем поближе, прям делай. Вот этот свист, это опять та же резинка, блядь, что и с той стороны. Потому что неправильно установлен рычаг, блядь. Что тот, что этот, блядь, это пиздец какой-то, нахуй. Ищем методом тыка, сейчас шаровую опору протягиваем, что-то слабовато. Попробуем. Но что-то мне кажется, это правда сайлент-блок. Может, чуть перетянули, типа. Потому что свист как от резинки стоит. Такой противный скрип. Не знаю, что это может быть даже. Вот тебе и карданные болты. Одному уже хана пришла. То есть он уже не держит резьба. Может, и из-за него свистит. Хрен его знает, непонятно. Но факт в том, что ему хана. Новые болты. А вот вам карданный болт. Что с ним стало? Резьбы вообще нету. Карданные болты, блядь, должна быть хорошая резьба. Сыромятина сейчас продается. Все, музыку. Решили, короче, все три поменять. Это фордовские, это форда шаровая. Это карданный ВАЗ. Ну, понятно, ВАЗ, что говорить. Может, и она свистит. Надо поменять, посмотреть. И будет понятно уже. Сейчас все три скручиваем. Вот этот мерзкий звук. Чё за звук, хуй знает. Вообще, блядь, непонятно. Сейчас наглядно покажу, какая была у меня причина. То есть у многих причина это опорник шаровый, это стойка, это тормоза не отпускают, и происходит такой свист противный. У меня начался вот этот свист после ремонта, когда мы шаровый опорник поменяли. Все, больше мы по нему не трогали. Вот наглядный пример, это мой старый рычаг. Вот так рычаг выглядит. По звуку это именно резинка. То есть, возможно, она здесь свистела, я думал. Возможно, шаровые. В итоге залезли, сейчас на яму заехали. Именно не на подъемник, а на яму. Человек залез в яму, я начал трясти машину и обнаружили. Короче, сайлент-блок, вот он находится где. Он резина, вот это вот идет резина. В итоге, когда его поднимали, на видосе есть, что донкратили и ставили рычаг вот так ровно, чтобы он не так висел, а ровно, крыльчатка вот это была. И затягивали. В итоге просто перетянули. Все, свис найден. Немного ослабили болт, и все пропало. Всем пока.